тебе лет? 14 лет. И давно тебе? 14 лет. Да. Хай-хай, с вами Вангай этом видео я хочу вам рассказать 50 фактов обо мне, которые никто не знает. А если кто и знает, откуда? Большую часть жизни я прожил в уютном селе. Интернет у меня появился в 13 лет, то есть это буквально недавно, лет 5-6 назад. Большую часть жизни я не говорил по-русски. И только благодаря вам я сейчас это могу. достижение! Я категорически негативно отношусь к курению и алкогольным напиткам. Чуть бычок в пиво не уронился. И зато я обожаю энергетики, но много их не пью. В пределах нормы даже меньше, не больше одной баночки в день. Шестилитровой баночки. И если я люблю энергетики, скорее всего у меня есть склонность к алкоголизму, поэтому алкоголь ни под каким предлогом я никогда не буду пробовать. Fuck you! А и начатый внучок, давай выпьем за любовь, пока мамка не видит. Каждый день я просыпаюсь после полудня. А засыпаю, когда на улице уже светло. Я даже не могу нормально в игры поиграть. Я постоянно прохожу быстро их по главному квесту, и все, миссия комплит, игра пройдена. Ну, я побежал. Научная фантастика это лучшее, что можно посмотреть или почитать. люди, которые смотрят телевизор, воспринимаются мной как динозавры. Ты, ты смотришь телевизор, да? А -а -а. Они еще существуют! Я обожаю. Идею. One, two, three. На людей. Я даже не понимаю смысл в обиде Но если ты не поставишь лайк Я обижусь У меня нет любимого цвета Я люблю цвета с сочетаниями, например Оранжевый, черный, фиолетовый, желтый <плёк> черный белый О, Как это примитивно Серый, малиновый малиновый У меня в комнате практически постоянно ужасный бардак А начинаю уборку только Когда что-то начинает вонять еще пока не воняет, можно не убираться. Здесь все нормально. А вот за кадром вам лучше не видеть. Я абсолютно уверен, что все, что не делается, все делается к лучшему. И я полностью не верю в суеверие. Посмотреть в разбитое зеркало 7 лет несчастья. Челлендж! ацепты. Смотрю фильмы ужасов только смеха ради. Какой бы ни было, это реалистичная кровяшка, кишки, ой, мозги. Это смешно! Ага. А? А -а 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 -а. Единственное, что меня может испугать, это какой-то психологический трейлер по типу Комната 14.08 и Остров Проклятых. Я люблю хейтеров. Они делают меня известней. А подписчиков я обожаю! В школе, в музыкальной школе, в художественной школе, на дзюдо, в университете я практически везде был самый маленький. Я хочу себе кота или собачку, но они у меня умрут. Я уверен. Я надувал шаг через соломинку в попу, а потом и бросал назад в воду, и, и это так смешно, когда они такие надутые, и не могут нырнуть. Я был разобрал старую дядину машину и сделал из нее электромобиль. Я вытащил мотор от дворника прикрепил к нему колесо и все поехало. И все, потом я просто на этой машине убегал от дяди злого дяди. Экономный и ненавижу тратить деньги. Я практически никогда не делал домашку и не делаю ее. Во-первых, я все схватываю на уроках. Во-вторых, если оценка за домашнюю не идет в журнал, какого хрена ее вообще надо делать? Кому это надо? После того, как звонит будильник, я очень часто его выключаю и дальше ложусь спать. Просыпаюсь очень поздно, смотрю на время. И думаю, как я проспал! Будильник не сработал! И я реально не помню, как я его выключал. Прям жижа. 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 Иногда я повторяюсь. Иногда я повторяюсь. Второе, чему бы я хотел посвятить свою жизнь после Ютуба, это создание идеи музыки. Ты не заметил, что 28 пункта не было? Я быстро осваиваюсь чем-то новым. Я считаю, что у меня нет комплексов. Я чувствую на себе огромную ответственность за канал с более чем тремя миллионами. И я считаю, что это плохо, потому что это мешает мне экспериментировать на ютубе. Я хочу вернуть 2007. Я не хочу целоваться с папой римским. Я люблю говорить бред не в тему. Фу, карасплещ, я уж думал, реально целовать не хочешь. В 13 лет я постоянно хотел узнать, каким я буду лет 19-20. Вау, Вау, ты такой крутой. Ух, ни хернась, это что я? Я очень сильно отличаюсь от своих родственников. Потому что они предпочитают размеренную жизнь по протоптанной тропе и... Я это не предпочитаю. Я Никон. создание упадет и разобьется, как мой альфон. Я обожаю машины, но у меня нету прав. Да и за руль я садился раз 10 максимум. В мой голос был очень высоким. Я практически везде солировал, меня брали на разные концерты. Но потом мой голос сломался и стал как у гуся, и просто я ушел с музыкалки. Мой психологический возраст 14 лет. Мне уже 5 лет, 14 лет. Да! Сколько тебе лет? 14 лет. И давно тебе... 14 лет. Да! Мешки это самое вкусное, что придумало человечество. Мне очень тяжело сосредоточиться на чем-то одном. <смешной>, Смешной мемчик. <смешной> на чем-то одном. Ненавижу, когда кто-то говорит, нам нужно поговорить. Нет, не нужно! Нам не нужно! Что? Скажи сейчас и уходи! Скажи и уходи! Не надо нам говорить! Нет! Уходи! Так же само, можно тебя спросить? Спросить можно? Да спрашивай! Ну я не злюсь и не обижаюсь на людей, я уже говорил. Тогда я повторяюсь перелома. Единственное, что у меня ломалось, это голос. И последнее. Я просто обожаю YouTube. YouTube. И сейчас мое желание это попасть в YouTube Rewind. Я надеюсь, что лет через 10 я туда попаду. В качестве массовки может быть. Пожалуйста, возьмите меня. А ну на это все, это было пи***. <пи...> да, а мне? это было 50 фактов обо мне. Я надеюсь, вам понравился этот ролик. И если это так, то почему бы не подписаться на канал, не поставить ему лайк, а с вами был Ангай. Всем бай-бай! Я купил японское масло. оказалось, это уксус, это а не масло. Слышь, пацан, или может не пацан, подпишись, не ленись на канал. Лайк поставь.